Не надо говорить неправду детям. Не надо их в неправде убеждать. Не надо уверять их, что на свете лишь тишь да гладь, да Божья благодать. Не надо по желанию своему морочить их несбыточными снами. Учить не надо верить их тому, чему уже давно не верим сами. Солгавший детям детство обезлюдит, подсунет им бесчестие, словно честь. Пусть видят же не только то, что будет, пусть видят ясно, видят то, что есть. Сладинка лжи, отрава в манной каше. Писк лживый, не прощайте у кутят. И нас потом, воспитанники наши, за то, что мы прощали, не простят.